Здравствуйте, мои дорогие, еще одно стихотворение, называется оно «Кирпичик». Жизнь по кирпичику построим, не торопясь, как в старину, но заживем своим устоем, кричать не станем в тишину. Нам отношения строить в радость, проблемы вместе пережить, пусть на душе таится сладость, а гадость впору утопить. Так по кирпичику, без брани, построим дом, чтоб на горе, а по престольным хмель в стакане, а сладость только детворе. Пускай достаток нас укроет, едой пусть полны погреба, только любовь мечту откроет, а за окном растут хлеба. Вот благодать, чего ж еще-то, коль все с кирпичика взялось, все проходило по учету, на стены как-то поднялось. Теперь житье другого сорта в своем отстроенном дому, в нем через край в житье комфорта. Спасибо дому моему. Спасибо.